И у меня в гостях сейчас находится наш товарищ, друг из Пиренейского полуострова, то есть из Италии. Зовут его Винсент. И Винсент сейчас расскажет вообще, как он очутился в России, какое впечатление на него произвела Россия и нравится ли она ему. Винсент, è la prima volta quando tu sei in Russia e ama questa strana, questo stato, cosa ne pensi? È la prima volta che sono a Mosca, è bellissima, però io amo la Russia e il vostro grandissimo presidente Putin. Это первый раз, когда он в Москве, в России. Ему очень нравится. Он выражает свое уважение президенту Путину. И спасибо большое ему. Винсент, что вы делаете на выставке CPM? И какую, может быть, коллекцию вы с собой привезли на выставку? Винсент, cosa fai alla questa mostra? E chi fai l'obiettivo principale di te? E che vestiti tu produci? Io faccio il mio marchio di moda è Vincent Made in Italy, ma io mi chiamo Vincenzo Libretti, siccome c'ho un cugino a Los Angeles che sono andato a trovare là e mi ha trasmesso questa passione della moda. E qui a Mosca presento la moda Italia, i vestiti in pelle, come potete vedere con la gonna, minigonna e pantalone. Questa è una bellissima ragazza russa, una modella. Винсент занимается производством одежды, в основном это производство из кожи. Здесь он приехал представлять первый раз свою коллекцию. На вот модели вы можете видеть жакет, блузу и юбку. Это все производство Винсента. Его полное имя Винсент Либретти, но бренд называется Vincent Made in Italy и отдается дань, естественно, бренду Made in Italy. Винсент, скажите, вы собираетесь импортировать вашу продукцию на российский рынок? И в каких объемах вы собираетесь это делать? Lei vorresti fare un'esportazione in Russia? E che il volume sarà di queste esportazioni? Io in Russia si può importare tutti questi prodotti che faccio io, scarpe, camicie, un sacco di giubbotti, di roba facciamo in Italia. Però noi questa produzione, siccome mi domandava l'interprete, Vinci, cosa pensi di fare questi prodotti in Russia? Li possiamo fare in Russia, però non sono come il Made in Italy, metteremo Vincent Made in Russia. Да, он готов импортировать в Россию всю свою продукцию. Это и обувь, и юбки, и пиджаки, и сапоги. Все делается это под заказ из натуральной кожи. Насчет объемов он не знает. То есть сейчас как раз мы ищем каких-то партнеров, с которыми можно было бы посотрудничать. И он хочет продвигать итальянскую моду на российском рынке. Винсент, если вы ваша одежда заинтересовала кого-то из наших зрителей, как с вами можно связаться и как на вас вообще можно выйти? Come i clienti possono telefonare o scrivere sull'email per qualche informazione? Come è possibile sul sito? Io ancora non ho fatto un sito mio online, vendevo su Amazon, ma i miei prodotti sono molto costosi. E adesso io farò un sito mio, Vincent Made in Italy, di cui si potrà acquistare, però io vorrei vendere con un importatore che importa direttamente qua in Russia, dal Made in Italy in Russia. Ну, в принципе, основной целью здесь все-таки считается найти представителей или байеров каких-то на российском рынке, потому что его одежда очень дорогая из-за того, что она сделана из натуральных материалов. И, в принципе, по ощущениям, эта кожа очень высокого качества, поэтому напрямую это будет очень сложно что-то покупать, то есть вряд ли найдутся покупатели за такую цену. Вот, поэтому все-таки главная цель – это найти каких-то представителей, а если клиенты хотят, могут обращаться по телефону или писать на почту. А на каком стенде вы представлены здесь? Cello stand su questa mostra? No, siccome io sono venuto per vedere la bellissima Mosca la prima volta, posso anche venire con lo stand su e portare tutti i miei prodotti. Siccome io faccio le canzoni e il mio primo lavoro è fare l'attore, produttore e scenografia, posso anche venire con lo stand, ma io sono venuto solo perché amo questa terra, la Russia e questo grande presidente. Il resto non importa niente. Ah, un momento, please. E poi ci sono le donne belle, e purtroppo la Russia, le donne belle. Нет, стенда в этом году не представлено, так как это первый раз, когда он приезжает в Россию. Он хотел просто посмотреть, себя показать. Он не только дизайнер, но он еще и актер.
Он режиссер, он писатель, он хочет представить себя во всех ипостасиях. Вот. И также он хотел бы добавить, что в России самые красивые женщины. Винсент, спасибо вам огромное и желаем вам успехов. И скоро, надеюсь, мы увидим вашу одежду, вашу коллекцию одежды в магазинах Российской Федерации. Спасибо.